Здравствуйте, я проживаю внутри своей головы. Мне в ней довольно привычно, тепло и уютно. И если вы скажете, что внешний вид обиталище моего кое-где не особо, а где-то совсем не того, то я скажу ничего. Череп довольно просторен, мозг потихоньку гудит, так что плевать я хотел на какой-то там внешний вид. Кроме того, о чем ты не говори, с какой стороны не смотри, внешний вид безразличен тому, кто живет внутри. Многие подходят и говорят, зачем, говорят, тебе жить в голове, если можно в квартире, в доме, в избе. Можно, говорят, и эту одну разменять на две попроще, но я намерен и далее жить в своей голове. Жить, поживать, выживать, приживаться наивно мне, будто квартирный вопрос нигде не испортил меня. Некоторые смотрят в упор и вещают серьезно вполне, что проживать рекомендуется не в голове, а в стране. Нервничают, хватают за пуговицу, торопятся разжевать. В общем, очень хотят объяснить, как следует проживать. Я бы и согласился, да не могу, увы. Только подумаю, что проживать придется без головы. Тотчас что-то сжимается, никнет, нычется, тревожно шурша. Видимо, это душа, ну да, по всем приметам душа. Лучше уж буду жить, как жил с головой дружа, чтобы душа дышала, а не всхлипывала, а дрожа. Чтобы мысли роили жужжа и мечты, не жалея сил, вспыхивали свободно на фоне родимых берез и еще осин. Слыша такое, кто-то взвивается на ура и сообщает, что, находясь на стороне справедливости и добра, голову мне проломит, проделает в ней дыру, что, несомненно, послужит миру, счастью и вообще добру. Мир и счастье лишаются речи, добро хватается за виски. Крыть, разумеется, нечем, чувствуешь, как бы тиски. Некоторые измерители формы и прочие изобретения ума долженствующие доказать, что ты не человек, а кусок. Слышу и ощущаю все это, бедная моя голова некоторое время молчит, ни жива, ни мертва. Но после нас отпускает, и я опять берусь за свое, то есть беру себя в голову и проживаю внутри нее. Вечер, гляжу сквозь стекла глаз и вижу осенний дождь. Смотрит в лицо мне спокойно, как последний дождь. Вестник бредет по берегу лет, и спотыкаясь о камни лет, я улыбаюсь, опускаю веки и выключаю свет. Спасибо, Обнинск, спасибо за приглашение.